Добрый день, сегодня 29 мая 2024 года. Я приехал на поле, делал, по-моему, отсюда уже обзор. Высаживался здесь гибрид Каптур. И, ну, скажем так, погодные условия сложились не лучшим образом. Были такие серьезные проблемки. Рассада была не совсем ровненькая. Вот. Но самое страшное, я думаю, что я сейчас нахожусь в Славянском районе, и люди, которые находятся недалеко, знают, какой здесь был ураган, ну, практически 3 дня. Дул такой ветер, что подымало, где-то сносило крыши, где-то летали какие-то еще строительные материалы, пленки, теплицы. В общем, ураган был страшный, и растения побило ветром очень серьезно. Вот. Значит, здесь мы после высадки сделали обработку карбамид. В баковой смеси у нас был карбамид, был филатон, это аминокислотник, был привикур. Вот, для того, чтобы стимульнуть рост растений, и этамон. И значит, в дозировке у нас дозировка была из расчета на 100 литров. У нас было вылив был 180, по-моему. Вот, на 100 литров мы разводили 300 грамм карбамида, 500 грамм карбамида, 300 грамм филатона, 30 миллилитров этамона и карбамид 500 грамм, филатон 300 грамм, привикур 150 грамм, что еще не назвал, привикур, филатон, этамон 30 грамм. Вот. Сейчас я покажу поближе. В общем, были и поломанные растения, прям, ну, вообще ветер поломал. И вот, сейчас я попробую найти. Ну, вот есть вот такие вот, да, здесь уже ветер прям совсем сломал растения. Но где поломал, вот они пошли у нас уже листики нарастать. Вот он выходит, новенький. Вот он. Комаров очень-очень много. Схема посадки здесь через 30 сантиметров. Эти колья здесь, вы помните, наверное, натягивается шпалера, вот, чтобы растения не валились. В этом году, в прошлом году, на этом же, ну, практически на этом же, недалеко отсюда, в общем, густота была иная. Сейчас растения загустили, для того, чтобы соседние растения своей листвой могли также прикрывать плоды от ожога. Вот. И плюс коля получились чуть повыше, и шпалеру можно будет натянуть еще выше. Редки будут, ну, нормально закрываться. Вот. Ну вот, смотрите, допустим, даже вот здесь, вот он поломан, ну вот он у нас точка роста живая, вон выходит листик. А я видел дальше где-то вообще обломанный, и там также выходил пасынок. Прям выходил с точки. Сейчас мы дадим еще сюда аммиачной селитры. Примерно килограмм, наверное, 40 на гектар. Аммиачной селитры 40, может быть 50. Вот. И туда добавим еще хелоцинка. Добавим немножко туда либо моноаммоний фосфат, либо ортофосфор. Ну, скорее всего, моноаммоний фосфат. Вот он тоже, смотрите, все здесь пообламывало, все листики. И вот он у нас пошел расти. Сейчас будет нормальная температура, все здесь вырастет, все здесь будет нормально. И он даже сильно в росте отставать не будет. Вот, поэтому самое главное, если, ну, я думаю, что вы все тоже прекрасно знаете, если точка роста у нас живая, она осталась, все будет хорошо. Самое главное потом растению помочь. Естественно, оно росло в тепличных условиях, все было хорошо. Тут его высаживают, дует ураган, температура не пойми какая. Ну вот здесь, наверное, все. Здесь, наверное, все.
Но их, слава богу, таких растений немного. Вот я даже по ряду иду, да, практически везде все нормально. Кое-где, да, есть небольшие такие у нас выпады. Есть рассада на что-то растить. Вот тоже был все поврежденное, все поврежденное. Вот она пошла у нас точка роста. Даже вот здесь, смотрите, вот он с пазухи, вот он выходит. Я не знаю, видно, не видно. Ну вот он выходит, листик. И он тоже пойдет. Это будет уже у нас основной ствол. И вот таких, кстати, растений достаточно много. Цинк еще больше стимульнет. Цинк даст нам... Ну, растение больше будет вырабатывать ауксинов и нормально будет вегетировать. Нет сомнений вообще, что здесь будет хороший результат. Есть какие-то вопросы по выращиванию перца? Ну, как обычно, пишите в комментариях. Пишите, что хочется вам посмотреть, что не хочется смотреть. Для чего мы дали по листу вот эту смесь, которую я говорил, карбамид, этамон. Этамон стимулирует у нас рост корневых волосков, укоренение происходит гораздо быстрее. Карбамид, естественно, это азот, который нам растение хочет. Растение хочет азот. Вот мы ему дали азота. Вот. Для того, чтобы все это усваивалось очень хорошо, мы дали аминокислоты в виде филатона. Здесь тоже будут столбики, я уже говорил, не помню. Вот. И для того, чтобы у нас не было черной ножки, чтобы вообще дать какую-то фунгицидную защиту, мы еще дали привикур. Плюс привикур на ранних этапах, если у нас может случиться бактериоз, он тоже может помочь. Ну вот такая вот смесь. Далее уже будем кальций. После того, как сейчас дадим аммиачный селитр, дадим кальция, чтобы воздействовать на точку роста хорошо, чтобы у нас он пошел расти нормально. Ну и вы знаете, что перчик он очень требовательный к кальцию. Иначе большой пластины листовой нам просто не видать. Ну, вот такой вот перец Каптур на сегодняшний момент. Уверяю вас, что уже через месяц, сегодня у нас 29 мая, уже 29, ну, к концу июня, вы просто не узнаете этот участок. Если хотите, давайте больше не будем делать никаких обзоров отсюда, с этого поля. А приеду сюда уже в конце июня, ровно через месяц. У нас уже как раз будут нарастать плоды. Еще не будет сбора. Сбор, я думаю, будет к концу июля. Примерно так. Ну, вторая половина июля точно. Перец Каптур.